Всем большой привет! Bonjour à tous! Рада вас приветствовать на своем канале Франкомани в рубрике «Французский язык по песням». Здесь мы с вами учим французский язык не обычным способом, а припеваючи. Новогодние праздники вроде бы уже давным-давно позади, а я все хожу до сих пор напеваю эту веселую рождественскую песенку. Ну, очень она мне понравилась и прям таки вот засела у меня в голове, поэтому думаю, нужно обязательно записать урок, иначе она меня не отпустит. Решила поделиться с вами этой прекрасной песенкой. На этом закончим нашу рождественскую тематику и перейдем уже к более серьезным урокам по грамматике, лексике и на другие темы. Кстати, в этом уроке встречается достаточно много глаголов в прошедшем незаконченном времени, поэтому этот урок будет также полезен для тех, кто хочет потренировать, прокачать время imparfait. Итак, приглашаю вас на свой последний в этом году урок, посвященный рождественской тематике. Давайте немножко себе продлим еще праздничное настроение и послушаем, переведем эту замечательную песенку. Поехали! On l'appelait Nez Rouge, ah comme il était mignon, le petit renne au nez rouge. Rouge comme un lumignon, son petit nez faisait rire, chacun s'en moquait beaucoup. On allait jusqu'à dire qu'il aimait boire un petit coup. Итак, это песня о маленьком северном олене с красным носом, о главном помощнике Санта-Клауса. On l'appelait Nez Rouge. On l'appelait, это, кстати, уже глагол appeler, который у нас употребляется в прошедшем незаконченном времени imparfait. Давайте я вам сразу напомню, как образуется это время. Оно образуется у нас от основы глагола в настоящем времени, которое мы ставим в первое лицо множественного числа, то есть форму для местоимения «ну». Отбрасываем окончание «онс» и уже к этой основе прибавляем следующие окончания «аис», «аис», «аит», «ионс», «иез», «аи», «ент». И что у нас получается? «On l'appelait». Он — это безличное местоимение, да, то есть его называли, appelé — это звать, называть. Он непонятно кто его звал, кто называл кто-то, все звали, все называли, то есть его называли безличное местоимение он. Его называли красный нос, ны — это нос, красный — это rouge. А, comme il était mignon. А, какой же он был миленький, симпатичный, да? Mignon — это вот симпатичный, милый в плане внешности. Кстати, мои ученики иногда путают слово sympathique и считают, что оно тоже переводится как симпатичный. Сразу хочу обратить ваше внимание, что во французском языке слово sympathique больше имеет отношение не к внешности, а к характеру. И обозначает больше не симпатичный даже, а приятный. То есть приятный человек, такой, который вызывает симпатию у вас. А если мы хотим сказать симпатичный в плане внешности, мы должны использовать слово mignon. А comme il était mignon. А как он был симпатичный, какой он был хорошенький, какой он был миленький. Il était, il — это он, да, а était — это, кстати, тоже глагол в imparfait, в прошедшем незаконченном времени. Это глагол être. Это глагол единственный, который образует imparfait не по общему правилу, потому что мы знаем, что в настоящем времени в первом лице множественного числа глагол être будет иметь форму sommes, nous sommes. А здесь мы берем другую основу для образования imparfait. Это у нас основа accent aigu с буковкой Т. К этой основе мы уже добавляем необходимые окончания, и получается il était, он был. Il était mignon, был милый. Le petit renne au nez rouge. Le petit, видите, petit, там апостроф у нас вместо буковки «э». Это в песнях так часто указывают для того, чтобы сказать, сделать акцент на том, что здесь буква «э» не должна читаться, а должна выпадать. Да? Le petit renne au nez rouge. Le petit renne, le renne — это северный олень. Не путать со словом la reine. La reine — это королева. И также не путать со словом обычный олень, да, олень, который обитает в наших широтах, это будет le cerf. А северный олень — это у нас есть специально для этого слова le renne. Le petit renne — маленький северный олень, au nez rouge — с красным носом. Rouge comme un lumignon — красным, как фитилек.
Son petit nez faisait rire. Son petit nez – это его маленький нос. Faisait rire – это конструкция faire, rire, делать так, чтобы кто-то смеялся, да, то есть смешить. И, кстати, здесь глагол faire тоже стоит в imparfait, в прошедшем незаконченном времени. Faisait rire. То есть его маленький нос делал так, чтобы кто-то смеялся, то есть смешил кого-то, да, или лучше сказать, с его носа все смеялись. Далее, chacun s'en moquait beaucoup. Chacun – это каждый, s'en moquer – это глагол se moquer, возвратный глагол первой группы, тоже в imparfait, в прошедшем незаконченном времени. Se moquer de quelque chose переводится как смеяться, издеваться, прикалываться над кем-то, над чем-то. Что такое вот это en? En – это у нас предглагольное местоимение. Оно у нас заменяет существительное с предлогом de. Откуда у нас взялось это существительное с предлогом de? Дело в том, что у нас глагол se moquer требует предлога de. Смеяться над чем-то, se moquer de quelque chose. То есть, получается, над его носом смеялись, да? То есть, chacun se moquait de son petit nez. И вот это вот de son petit nez у нас заменилось одним маленьким коротеньким предглагольным местоимением en. Chacun s'en moquait beaucoup. Каждый здорово над ним прикалывался, да, сильно над ним смеялся. On allait jusqu'à dire. On allait – это глагол aller, тоже в imparfait, в прошедшем незаконченном времени. Глагол aller – идти. On – это, опять же, безличное местоимение, да, то есть on allait можно перевести как доходило, да, доходило даже до того. On allait jusqu'à dire, то есть доходило даже до того, что говорили qu'il aimait, что он любил, глагол aimer в imparfait тоже, qu'il aimait, что он любил boire, выпить un petit coup, маленький стаканчик, что он любил пропустить стаканчик. Я, кстати, готовлю урок про устойчивые выражения со словом coup. Coup переводится в основном как удар, но вы увидите, что есть такие устойчивые выражения, в которых слово coup приобретает совсем неожиданные оттенки. И вот выпить стаканчик, да, пропустить по стаканчику, boire un petit coup, это вот как раз одно из таких выражений. Une fée qui l'entendit pleurer dans le noir. Pour le consoler, lui dit: viens au paradis ce soir. Comme un ange né rouge, tu conduiras dans le ciel. Avec ton petit nez rouge, le chariot du Père Noël. Переводим далее. Une fée qui l'entendit. Une fée – это фея. Qui l'entendit. Entendit – это у нас глагол entendre, слышать во времени passé simple. Это сложное время, сейчас не буду на нем останавливаться. Итак, une fée qui l'entendit. Фея, которая услышала, как он плачет в темноте. L'entendit pleurer dans le noir. Вот эта вот конструкция такая инфинитивная. Entendre pleurer. Например, я слышу, как он плачет, да? Je l'entends pleurer. Или я слышу, как он поет. Je l'entends chanter. Или я вижу, как он танцует. Je le vois danser. В такой конструкции мы не будем использовать никакой предлог, хотя в русском языке мы и слышим как. Да? Я слышу, как он плачет, я слышу, как он поет, я вижу, как он танцует. Здесь мне он не нужен. Итак, фея услышала, да, что он плачет в темноте. И pour le consoler, lui dit. Чтобы le consoler, его утешить, lui dit, ему сказала. Dit – это у нас глагол dire, тоже во времени passé simple. Viens au paradis ce soir. Viens – это идем, да, приходи. Au paradis, в рай. Paradis – это рай. Ce soir – сегодня вечером. Приходи сегодня вечером в рай. Comme un ange né rouge. Как ангел. Comme un ange. Как ангел né rouge. Это она к нему обращается по имени. Tu conduiras dans le ciel. Conduire – это водить. Водить машину, какой-то транспорт. Tu conduiras dans le ciel. Ты сегодня будешь водить в небе. Dans le ciel.
Avec ton petit nez rouge, с твоим маленьким красным носом, le chariot du Père Noël. Père Noël — это Санта-Клаус, Дед Мороз, да, в каждом народе по-разному. А le chariot — это повозка. То есть со своим красным носом ты сегодня будешь водить в небе повозку Санта-Клауса. On l'appelait nez rouge, ah comme il était mignon. Le petit renne au nez rouge, rouge comme aluminium. Vous fillettes et garçons, pour la grande nuit, si vous savez vos leçons, dès que sonnera minuit, maintenant qu'il entraîne son char à travers les cieux, c'est lui le roi des reines et son effet des envieux. Продолжаем разбирать vous fillettes et garçons. Fillettes — это девочки, garçons — это мальчики. Вы, да, вы, девочки и мальчики, pour la grande nuit. Ну, pour — это вообще-то как бы переводится для, но здесь имеется в виду в великую, да, grande — это большая или великая, в великую, в святую, да, как бы в самую главную ночь, имеется в виду в рождественскую ночь. Si vous savez vos leçons, если вы знаете, если вы выучите все уроки, да, ваши уроки, savez — это глагол savoir в настоящем времени, dès que sonnera minuit, dès que — это как только, sonnera — это будущее время, futur simple глагола sonner, звонить, dès que sonnera minuit, как только прозвенит полночь. Тут не написано, но я бы добавила, вы увидите, как maintenant qu'il entraîne, теперь, когда он, entraîner — это как бы тянуть, вот тащить за собой, но здесь имеется в виду, что он тащит за собой эту повозку, да, ну, красивее, конечно, сказать, когда он ведет, как бы ведет за собой, да, son char, свою повозку, à travers les cieux. А travers — это сквозь, через, les cieux — это небеса, то есть через, везет как бы свою повозку сквозь, через небеса. Ну или можно сказать, когда он ведет свою повозку в небе. C'est lui le roi des reines. C'est lui — это он. Le roi — это король, des reines — король северных оленей. Et son nez fait des envieux. Des envieux — это завистники, ревнивцы. И то есть получается et son nez fait des envieux, и его нос как бы дословно делает завистников, да, то есть теперь наоборот все завидуют его носу красному. Ce petit point qui bouge, ainsi qu'une étoile au ciel, c'est le nez de nez rouge, annonçant le Père Noël, annonçant le Père Noël. Ce petit point qui bouge. Ce petit point — это маленькая точечка, qui bouge, которая шевелится, ainsi qu'une étoile au ciel. Ainsi — это также, таким же образом, qu'une étoile, как звездочка, au ciel, в небе. C'est le nez de nez rouge. Это нос красного носа, ну, то есть это нос оленя, да, о котором речь идет. Annonçant le Père Noël, предвещающего Санта-Клауса, Деда Мороза, да. Annoncer — это объявлять, предвещать. То есть он своим маленьким красненьким носом летит в небе, да, и предвещает приход, появление Санта-Клауса, Деда Мороза. Вот такая милая, добрая песенка, я бы даже сказала, сказка со счастливым концом. Добро победило зло, как обычно, и справедливость восторжествовала, и все, кто смеялись над маленьким, миленьким, симпатичненьким оленем с красным носом, теперь ему завидуют, потому что он стал королем всех северных оленей, самым главным помощником Санты. Люблю истории с счастливым концом. Надеюсь, вам понравилась эта песенка так же, как она понравилась мне, и вы теперь тоже будете ходить ее и напевать, как я это и делаю, собственно говоря. А для того, чтобы вам было легче и проще ее напевать, я вас оставляю наедине со словами, с текстом. Пожалуйста, учите, разучивайте и подпевайте мне. До новых встреч! Жду вас на своих уроках. И не забывайте подписываться на мой канал. On
l'appelait nez rouge. Ah, comme il était mignon, le petit renne au nez rouge, rouge comme un lumignon. Son petit nez faisait rire, chacun s'en moquait beaucoup. On allait jusqu'à dire qu'il aimait boire un petit coup. Une fée qui l'entendit pleurer dans le noir, pour le consoler lui dit: viens au paradis ce soir. Comme un ange au nez rouge, tu conduiras dans le ciel avec ton petit nez rouge, le chariot du Père Noël. On l'appelait nez rouge, ah comme il était mignon, le petit renne au nez rouge, rouge comme un lumignon. Vous fillettes et garçons, pour la grande nuit, si vous savez vos leçons, dès que sonnera minuit, maintenant qu'il entraîne son char à travers les cieux, c'est lui le roi des reines, et son effet des envieux. Ce petit point qui bouge, ainsi qu'une étoile au ciel, c'est le nez de nez rouge, annonçant le Père Noël, annonçant le Père Noël.